Скоро покажут американский фильм ужасов «Стук в дверь». В центре сюжета Эндрю и Эрик, и их маленькая дочь, Вен, отправляются в уединенный дом в лесу, чтобы как следует расслабиться и отдохнуть от городской суеты. Однако вскоре отдых превращается в настоящий кошмар. В дом к семье вламывается группа странных людей. Соответственно, совсем не похожа на бандитов. Более того, злодеи плачут из-за того, что им пришлось напасть на семью. И как объясняет лидер группы Леонард, прибыли они с целью предотвратить апокалипсис. Леонард говорит, что семья Эндрю должны принять некое решение, от которого зависит судьба человечества. И если они не сделают выбор, то мир рухнет. Преступники заявили, что один из пленников должен умереть от рук родных. Мировая премьера 2 февраля. Подписывайтесь на канал и будьте в курсе всех новинок.